Всем добрый день. Сегодняшняя наша третья встреча, и на этой встрече мы будем говорить о правах семей, у которых есть особые детки, социальные и трудовые права. Давайте перейдем на презентацию и будем подробно разбирать наши права. Итак, запускаем. Право на социальные и трудовые льготы семей, воспитывающих детей с инвалидностью. Для начала нужно сказать о Трудовом кодексе. С начала 2016 года были внесены кардинальные изменения в Трудовой кодекс и сохранились следующие льготы на право отказа от командировки в случае, если есть ребенок с инвалидностью. Кроме того, женщина имеет право освобождения от работы в ночное время, и также работодателю запрещено сокращать одинокую мать, у которой есть ребенок-инвалид. Но в случаях, когда происходит сокращение численности штата работников, либо в связи с снижением объема производства, по этим основаниям работающую женщину-маму сократить нельзя. У меня был случай, когда мама недоумевала, почему сократили заработную плату в период ЧП в нашей стране, и ссылалась на данную норму. На что работодатель ответил: но я же вас не сокращаю, я лишь делаю сокращение заработной платы. В таких случаях важно смотреть условия трудового договора, насколько работодателю позволено сокращать заработную плату, и решать такие споры в индивидуальном порядке, либо с привлечением инспекции труда. Кроме того, с начала 2020 года внесены поправки в действующий Трудовой кодекс, по которому член семьи, у которого есть больной родственник, которому необходим уход, на этих основаниях работник имеет право выйти на неполный рабочий день. Но для этого нужно медицинское заключение об уходе за больным членом семьи. Наиболее частый вопрос: а какая же заработная плата будет при неполном рабочем дне? Как следует из комментариев министра труда и социальной защиты, размер заработной платы оплачивается за фактически отработанное время. Кроме того, неполный рабочий день не будет влиять на сохранение отпуска и трудового стажа. Он будет исчисляться в таком же порядке. Очень часто женщины, выходя на декрет с основного места работы, желают продлить свой декретный отпуск по уходу за ребенком более 3 лет. Это возможно благодаря статье 97 Трудового кодекса. По усмотрению работодателей, по соглашению обеих сторон, возможно продление декретного отпуска по уходу за ребенком без сохранения заработной платы и продолжительность которого обговаривается обеими сторонами. Часто женщины вынуждены находиться на реабилитации, на лечении со своими детьми с инвалидностью, и в таких случаях возможно ли оформить больничный лист. Согласно приказу Министерства здравоохранения и социального развития номер 183 от 2015 года, в случае, если есть заключение врачебно-консультационной комиссии, то есть ВКК, то больничный лист продлевается на весь период прохождения реабилитационного лечения. Как я уже сказала, данная норма подтверждена правилом проведения экспертизы, где указано, что в случае ребенка с инвалидностью больничный лист положен. Если мы будем говорить о налоговых льготах, то для родителей, работающих родителей, налоговым кодексом предусмотрено освобождение от индивидуального подоходного налога в пределах 880 МРП в течение года. Значит, эта сумма составляет порядка 150
тысяч, в среднем 150 тысяч тенге в месяц, поэтому работник должен самостоятельно фиксировать эту норму, чтобы ее не превышать. И с 2018 года освобождение от ИПН возможно только в одном месте работы. Поэтому, если вы работаете в нескольких местах, то выбирайте ту заработную плату, которая больше по сумме, чем остальные. Индивидуальный подоходный налог в нашей стране составляет 10%. Это означает, что при использовании данной льготы эти 10% остаются в вашей заработной плате, и работодатель должен вернуть ее вам на руки. И немаловажным моментом является информация для родителей детей, которые достигли 18 лет. В случае недееспособности детей и оформления опекунства над ними, данные лица также освобождаются от индивидуального подоходного налога. Примерный образец заявления на вычет ИПН выглядит следующим образом. Важно также предоставить подтверждающие документы, это справка об инвалидности, справка свидетельства о рождении и копия удостоверения личности работника. Кроме того, статьей налоговых вычетов предусмотрено возмещение в пределах 8 минимальных заработных плат на лечение в санаторно-курортных учреждениях. То есть при наличии путевки бухгалтерия по месту вашей работы обязана не подвергать вычету данную указанную сумму. Налоговым кодексом предусмотрен возврат индивидуального подоходного налога за прошлый период. В том случае, что если вы не знали, что существует данная льгота, и в прошлом году вы уплачивали данный налог, то в порядке статьи 343 Налогового кодекса вы вправе вернуть ранее уплаченные налоговые отчисления. Это можно сделать в налоговом управлении по месту вашего жительства, написать заявление, и налоговый орган рассмотрит ваше заявление. Также в моем случае было, когда это делала бухгалтерия. Частый вопрос, который беспокоит родителей, имеющих особых детей, на что же мы будем жить на пенсии, да? Конечно, наиболее частое предложение поступает о сокращении возраста выхода на пенсию, то есть досрочного выхода на пенсию, и увеличение суммы пособий. Если в случае ребенок имеет инвалидность детства, то стаж по уходу, время ухода засчитывается в стаж, трудовой стаж для назначения пенсионных выплат. Поэтому очень важно сохранить все справки об инвалидности за весь период времени, и до сегодняшнего времени женщинам приходилось через суд устанавливать зачисление времени ухода, и на основании решения суда Центр выплаты пенсии засчитывал это в трудовой стаж. Но я думаю, что в ближайшее время эта процедура упростится, поскольку система автоматизирована, и данную информацию можно будет получить уполномоченным органам уже в открытых источниках. Всем известно обязательное социальное медицинское страхование. Мы знаем, что в случае, если родитель не работает, то он освобожден от уплаты обязательного социального страхования. Дети с инвалидностью обслуживаются бесплатно. Более того, с введением данного страхования расширился перечень видов анализов бесплатных, ну, например, на витамин D, на кальций, на гормональный, то, что характерно для деток с синдромом Дауна, их возможно пройти бесплатно при наличии направления участкового врача.
Часто поднимаем вопрос касательно стоматологической помощи, он тоже также стал возможен для неработающих лиц, осуществляющих уход за ребенком-инвалидом. Данная норма стала возможной с 1 марта 2020 года. Но если говорить о ортодонтической помощи, то она бесплатная помощь предусмотрена только определенным категориям особых деток. То, что мы сказали, это родители, которые, если в случае, как только вы начинаете работать, то вы лишаетесь данной льготы, и с вашей заработной платы идут отчисления в фонд обязательного медицинского страхования. Информация для родителей, у которых есть дети старше 18 лет, которые имеют первую группу инвалидности, с детства, для них с 2018 года предусмотрено пособие по уходу. И я бы хотела обратить внимание, что на получение данного пособия возможно заявление самого лица с инвалидностью. То есть ваш ребенок вправе может написать заявление в ЦОНе, как это было сделано у нас по примеру фонда Кунбала, одной девочки, и для этого не нужно было лишать девочку дееспособности, оформлять опекунство. Лицо с инвалидностью, человек может самостоятельно подать заявление в ЦОН для оформления пособия по его же уходу. Но в настоящее время со стороны родительского сообщества поднимаются вопросы по введению пособия по уходу для лиц второй группы инвалидности, поскольку дети с синдромом Дауна очень часто как раз-таки второй группы инвалидности, но в то же время требуют помощи и ухода, ежедневного ухода со стороны родителей и близких. Брачно-семейные отношения в тех случаях, когда супруги разошлись, бывшие супруги имеют право получать как общеустановленный порядок алиментов, то есть 1/4 от дохода, но кроме этого нуждающийся бывший супруг имеет право на подачу в исковом порядке заявление на содержание себя. Судьи устанавливают размер выплат в месячных расчетных показателей в зависимости от дохода супруга либо супруги. И более того, в случае, если ребенок не трудоспособный после 18 лет, то статьей 143 регламентировано, что трудоспособные родители обязаны поддерживать даже после достижения 18 лет своих нетрудоспособных детей. Кроме того, если вы тратите большую сумму денег на приобретение лекарств, реабилитации, то, сохранив все чеки и направления врачей, вы также имеете право подать в отдельном исковом производстве заявление на возмещение расходов на приобретение лекарств, оплаты специалистов. Судья также в месячном расчетном показателе выносит решение. Говоря о налоговых льготах для семей, воспитывающих детей с инвалидностью, предусмотрено освобождение от уплаты государственной пошлины в суде при регистрации места жительства, при получении паспортов, удостоверений личности. И также, если вы приобретаете новый автомобиль, не обязательно новый, в целом автомобиль, то при регистрации номерного знака предусмотрена льгота. Ну, сейчас это небольшая сумма, но эта льгота действует. Также есть освобождение от уплаты налога на землю. Родители не освобождаются от уплаты налога на транспорт и на недвижимость. Такой льготы нет. Наиболее частый вопрос, почему нотариус отказал в бесплатной выдаче доверенности. На самом деле это неверно. Нотариусы обязаны выписывать доверенности бесплатно, и в случае отказа на местах вы вправе обратиться в нотариальную палату по месту своего жительства на действие данного нотариуса. Наиболее частый вопрос также о том, что же делает социальный работник, когда приходит к нам домой. Законом предусмотрено 8
услуг социального работника. Это означает, что социальный работник должен помочь в быту, помочь семье, как правильно ухаживать, прививать бытовые навыки для ребенка, оказать первую медицинскую помощь, оказать психологическую помощь. И в целом моя работа по просвещению о правах, она основывается на социально-правовых услуг социального работника. То есть в развитых странах этой информацией владеет социальный работник по правовому направлению, который подсказывает семье, какие существуют льготы, какие существуют программы для развития и воспитания детей, помогает в оформлении документов государственных органов, может также от вашего лица по доверенности пройти в государственные органы для оформления тех или иных государственных услуг. Однако часто, конечно, вопрос на жалобы на качество оказания услуг социального работника, но нужно быть честным с самим собой, потому что поскольку социальный работник работает в органах социальной защиты, владеет информацией о благотворительной помощи, предоставляет часто благотворительную помощь, может быть, билеты на всевозможные концерты, и тем самым также приносит журнал, где нужно расписаться, что социальный работник приходил регулярно, хотя этого на самом деле не было. Поэтому каждый родитель сам несет ответственность, насколько он готов контролировать качество оказания услуг социального работника и требовать, полноправно требовать качества услуг. Ну, вообще, в целом, по теме льгот для семей особых детей, я всегда говорю, что это вилка или это ножницы, поскольку для детей с ментальными нарушениями не предусмотрены инватакси услуги, для лиц старше 18 лет не предусмотрена помощь индивидуального помощника. Кроме этого, в постановке очередь на жилье, если это город Алмата, Астана, то нужно иметь прописку непрерывную более 3 лет. Если мы показываем доходы на получение ипотеки, то доходы по пособие по инвалидности не является доходом, но в то же время, если семья обращается за адресной социальной помощью, то в данном случае это пособие засчитывается как доход. И в целом это показывает, что даже те существующие льготные программы по жилью, Бакатот, Басы и так далее, они не всегда возможны для семей. Что касается жилищных прав, то нужно знать, что на каждого члена семьи полагается 15 квадратных метров. Даже если у вас есть жилье и вам отказывают в постановке на очередь, нужно рассматривать индивидуально, поскольку вы имеете право подать на расширение жилплощади с учетом того, что имеете недостаточную жилплощадь. Вот. Поэтому я думаю, что я постаралась кратко изложить те существующие льготы в нашей стране на сегодняшний день. Всем спасибо, до новых встреч.